Прощенное воскресенье на Десногорской широкой масленице можно было полакомиться блинами с пылу с жару и вкусными шашлыками, а также принять участие в веселых забавах. Жители и гости города по традиции собрались на центральной площади, где со сцены звучали песни в исполнении творческих коллективов Десногорска. Для детей были организованы различные игры и конкурсы. Мужественные и бесстрашные мужчины залезали на столб и демонстрировали свою силу и выносливость в гиревом состязании. А зрители и болельщики дружно поддерживали участников соревнований. Народу много, концерт хороший, все веселятся. Угощений всяких много, шашлыков много. Правда, очень небольшие, конечно, но и так все хорошо. Нас конкурс пытается залезть, продать. Не все получается. Нужно раздеваться как старину и в одних трусах, тогда получится все. Праздник в основном очень хорош. Раскрывается русская душа. Именно вот проводы русской зимы. Весело, красиво, все подпевают, все танцуют, у всех веселое настроение. Нам понравилось принимать участие во всем этом, потому что нам кажется, что такие городские праздники – это очень важно для поддержания общего духа города веселого. Поэтому, конечно, нам нравится дарить улыбки и детям, и взрослым. Очень здоровский праздник. Завершился веселый праздник традиционным сожжением чучела масленицы. С праздником!